Сколько денег надо вложить в новую Ниву? Как известно, Нива без доработок — это как дама без колготок, поэтому как только я забрал ее с салона, во мне проснулась сельская версия Exhibit. Первое, что я купил, это крест, потому что безопасность превыше всего, а другой безопасности тут не предвидится. Следующим шагом я сделал шумку и спилил раздатку. Без этого вы будете чувствовать себя как единственный трезвенник в караоке-клубе. Дальше ставим музычку погромче, чтобы не слышать, как помирает мотор. Фары-надфарники тоже под замену, иначе ночью будете видеть, как Стиви Вандер. Фаркоп, прицеп, иначе неудобно будет врать друзьям, зачем вам Нива. Руль, чехлы, решетки и всяких ламп по интерьеру, чтобы показывать, что вы у мамы особенный. Ну и сигарный шкафчик, чтобы подчеркнуть, что вы уже заряженный, но все еще тупой. Итого примерно 350 тысяч, которые можно было бы потратить с умом, если бы он был.